Клиент приехал на автомобиле Mercedes-Benz E-класса со стуками в передней подвеске. Сейчас проведем диагностику и выявим все недостатки. Сейчас проверяем стойку стабилизатора на наличие стуков. Также проверяем рулевую рейку и шаровую опору. Мы подключили шум-детектор к рулевой рейке, и она издает вот такой шум. Также при подключении стойки стабилизатора к шум-детектору слышны вот такие звуки.